цели с наступающим Новым годом, да? Вечер будет хороший, да? Скажи пару слов. Надеется, что да. Ну, молодец. Что будет хороший год, тебе хорошего года, успешного, хорошего настроения, исполнения желаний. Короче, всего, чего ты хочешь сам для себя. Это видео, видео. А? Только не эту телегу. Нет, телегу не снимай, не бойся. Костя. Костя, привет. Привет. Ты что нас здесь встречаешь? А? Ты нас Оксана, привет. Привет, дорогой. Ну, с наступающим, Оксана, Костя, с наступающим Новым годом. Счастливого Нового года. Подожди, давай сначала выпьем, потом я скажу. Желаем хорошо провести вечер новогодний. Когда мы плохо проводили. А когда мы плохо проводили. Юра, с Новым годом. Снегопада, давно не помню здешние места. А снег не знал и падал, а снег не знал и падал. Зима была прекрасна, прекрасна и чиста. Снег кружится, летает, летает. На этот чистый невесомый снег ложится самый первый, ложится самый первый герой или снег на твой похожий след. Снег кружится, летает, летает. И по зёмкою клубя заметает зима, заметает всё, что будет. Сало? Да. Он своё сало, как из тебя. О. Так, я возьму вилку. Наше дело, а родина, Буэнос-Айрес, а штаты.
тайские бабушки и дедушки, теплого дома жизнь прекрасна. Тихо! Поздравления с Новым годом! Поверьте мне, ребята, я сегодня не доеду. Был я тигреночком, сегодня старый тигр. Год мой кончается, надо уходить. Дед Мороз, Снегурочка, придите проводить. Дед Мороз, Снегурочка, придите проводить. Новый год настает у самого порога. Скоро тигр нас ждет, а теперь ему дорога. Знаю все, этот год не всегда был хорошим. Здравствуй, тигр, пусть уйдет, уйдет. Тигр и будут хорошие. Бегу-ка, а куда ты меня притащила? Что за страна? Что за люди? Многие по-русски не понимают. А уж рада стоит какая. Жесть. А я тебя... запарился в твоей шубе. А я тебя... так бывает. Новый год. А я тебя в Израиль привезла. Тут тоже наши люди живут. И тоже празднует Новый год. Ты не хотел сюда ехать вначале. Но я посадила тебя в самолет, ты немножко выпил. И я тебя без труда усадила. И вот мы здесь. Правда, что ли? Эй, люди! Где? Кто за страна? Как она называется? Израиль. Шалом, дедушка. Израиль. Израиль? А вон? Вай-фай? Ну, дела. А какое время года сейчас здесь, в вашей стране, в вашем городе? Лето. Ведь Новый год мы встречаем зимой. А в Израиле сейчас тоже зима. Ну какая же это зима? Ни снега тебе, ни мороза. Это на лето похоже. А в Израиле всегда лето. Тут зимой только дожди вместо снега бывают. И чуть-чуть прохладнее, чем летом. Да, но тут там задерживаться долго нельзя. Так растаять можно. А мы не будем долго. Мы только поздравим, отметим Новый год и отправимся в свою северную страну. Там уж мы точно не растаем. Да, но сначала нам нужно встретить Новый год от кролика и проводить старый год от тигра. От тигренка до тигра дорос. Все меня принимали всерьез. А теперь, когда год мой прошел, мне на смену вдруг кролик пришел. Почему так не везет? Жалкий кролик мне на смену вдруг придет. Было все наоборот. Тигр амурский охранялся целый год. Новый год стучится в дверь, на пороге новый зверь.
крыльчонка. Символ года буду я у вас. Мы будем жить благополучно. Вам со мной не будет скучно. Год со мною будет просто класс. Он пушистый, миленький крольчонок. Символ года будет он для нас. Мы будем жить благополучно. С кроликом не будет скучно. Год крольчонка будет просто класс. Вначале все так обещали, а потом... А что потом? Суп потом. Я не ем, я это ты, хищник. Да. А я вегетарианец. Я питаюсь только овощами. Капустой, морковкой. На одних овощах далеко не уедешь. Слабак ты, наверное. Это я слабак? Да. Сейчас посмотрим. Съел бы тебя, так ты не кошерный. Слава Богу. А давайте посмотрим, кто сильнее, кролик или уходящий тигр. У меня случайно канат оказался. Я с ним устроил соревнование по перетяге. Идите сюда. Возьмите. И по моей команде. Начали. Помогаете. А давайте еще раз попробуем. Дадим шанс тигру. Если мы устроим для них соревнование на руках. Идите в центр. Руками сцепились. Ну, кролик, погоди. Меня же взялся защищать сам президент российский. Меня же взялся защищать сам президент российский. Ужайся, размножайся, а через 12 месяцев, 12 месяцев, лет наступит твой год. Спасибо, кошечка, душа моя. Пусть идут болезни, особенно ковид, и пусть на всей планете войну не победит. Бабушки и дедушки. אני אגיד כמה מילים, כי הייתי עסוקה עד עכשיו. אני רציתי להגיד תודה רבה ללאזר קפלון, שעזר לנו בארגון הערב הזה. Большое спасибо Лазарю Каплону, который помог нам организовать этот вечер. Я желаю вам всем крепкого здоровья, хорошего года, благополучия, и чтобы мы чаще встречались
полном составе и только в радости, в праздники. Кстати, следующий раз через неделю. Следующий раз 7 числа. А Апамаба анахну рагдим бешви. Thank you.
счастливы в новом году! Ура! С Новым годом! Немножко не везет, все пройдет. Отчего душа поет, тело бросится в полет. Новый год, Новый год, Новый год. Отчего душа поет, тело бросится в полет. Новый год, Новый год, Новый год. Пусть растопит в душах лед, Новый год. Все печали заметет, Новый год. А людям некогда скучать, скоро будем отмечать. Новый год, Новый год, Новый год. Новый год, каждый пусть себе нальет, выпьет с нами и споет. Новый год, Новый год, Новый год. Каждый пусть себе нальет, выпьет с нами и споет. Новый год, Новый год, Новый год. Новый год восходит на порог, Новый год в окно уже стучится. В Новый год все может приключиться, пусть никто не будет одинок. Морозилки у...